enough. Достаточно. Cold enough. Достаточно холодный. Warm enough. Достаточно теплый. Old enough. Достаточно взрослый. Обратите внимание, в английском языке мы говорим наоборот. Сначала теплый – достаточно. Холодный – достаточно. Взрослый – достаточно. Именно такой порядок слов с прилагательными. Например, water is warm enough to swim. Вода какая-то достаточная, то есть вода есть теплая достаточно. Для чего? To, чтобы swim, плавать. Или, допустим, I am old enough to drive a car. Я есть взрослый достаточно, чтобы водить машину. I am old enough to drive a car. То есть мы говорим я или какой-то другой предмет. Есть какой-то достаточно, чтобы что-то делать. Или мы можем сказать... Если ты хочешь быть каким-то, или если ты хочешь сделать что-то, достаточно делать что-то. Допустим, if you want to сделать что-то, it is enough to, и достаточно делать что-то. Например, if you want to speak English, it is enough to learn one word every day. Если ты хочешь... To speak English, говорить на английском, это достаточно, it is enough to learn one word every day. Это достаточно учить одно слово каждый день. Получается, чтобы заговорить на английском, достаточно учить одно слово каждый день. Или, допустим, если ты хочешь что-то делать, недостаточно чего-то делать. If you want to be the king of the jungle, it's not enough to act like a king. If you want to be the king of the jungle, если ты хочешь быть королем джунглей, it's not enough to act like a king. Недостаточно действовать как король, нужно быть королем. If you wish to be the king of the jungle, it's not enough to act like a king. You must be the king.